Всем поведающим дивные явления и грозное крещение, мы, родящиеся свыше данному от раковицы вразумления, благодаренного Дием, преблагословении, радуйся устами чистыми, полубогами совершающая, радуйся тайны благодати Божией верным открывающая, радуйся верный, известное похвало, радуйся молнии неверных устрашающая, радуйся агаринского зловерия обличения, радуйся гордыни и низложение, радуйся верохристианские утверждения, радуйся почитание святых икон освящения, радуйся скорбь нашу в раность претворяющая, радуйся несомненного надеждою нас увеселяющая, радуйся путем узким шествовать и нам помогающая, радуйся заступница усердная рода христианского. Владаки помадри умудри и укрепи от раковицу к исканию его ценного Божия, дары и нас верой дерзающим Господи, приступи к труду и скрытые землю печи сокровища, святые иконы Дома Матери радостно пьем Богу, аллилуйя. Имеющий благоутробное промышление о новопросвященных людях, ранника, страны, казани, от причастные были, воды, токи, чудесы, сточилые сил, владычицы, слепых, телесного, очима, зрение подавающие, обращенных же душевным светом, благопознание, благочестие озаряющие, действующим под осенением твои иконы пристанище, небурное дарующие, сего ради заветки, радуйся явлением иконы твоей, хмурю ты к обстоянию отгоняющая, радуйся лучами чудес, все просвещающая, радуйся слепым прозрением, радуйся омраченным смыслом, просвещение, радуйся слава православия, радуйся дикой пристанище, ищущей спасения, радуйся, Мати целомудрия, радуйся по крови рождения девства, радуйся, если Господи, все множество верны, радуйся, я же радуй, дай девушке помощи, радуйся всех христиан, вселенной помощнице, радуйся все скорбящие радости, радуйся наступницы усердная, рода христианского. Врагами воздвигнутую стране нашей, да величайся, блаженный Гермоген, спаситель, чудесную яму помадки иконы, следующие молящиеся имени покойного, воистину православному учите победное знамение твои иконы, даровайся, веру укрепляемый, до конца живота своего пьяши Богу, аллилуйя. Слышащие православные войны, откровения преподобным сердцем святителя, все тайны я по предстательству Матери.